Доброе время суток. Всем приветствую всех на моей страничке, на моем канале. И сегодня хочу предложить вам посмотреть цыганский расклад. Но применю его, попробую на оракуле Экзогенезиса. Вот такая замечательная карта, колода карт. И называться он будет «От чего вам не спрятаться». Давайте глянем, что в дороге. То есть еще только отдаленное будущее какое-то, что на пороге, то есть вот-вот ворвется в вашу жизнь, что через час, то есть уже в принципе входит в вашу жизнь, и что сейчас происходит в вашей ситуации, в вашем, и чем сердце успокоите. Давайте будем смотреть, кто вы, что скажут карты. Может быть, вам лучше будет принять эту информацию, может быть, вы получше будете понимать, что это ваш расклад или наоборот не ваш. Думайте о себе, ну, наверное, задавайте во Вселенную, что меня ждет в ближайшее время, как бы, ну, в ближайшее, отдаленное, как бы, с чем придется столкнуться. И действительно, чего не спрятаться, что действительно ворвется в вашу жизнь. Итак, давайте посмотрим, кто сегодня пришел на расклад. Знаете, человек, я бы сказала, не очень счастливый. Человек, у которого действительно на данном этапе проблемы. Не знаю, с чем связаны эти проблемы, но человек пытается как-то из них вырулить и надевает на себя какую-то маску, ведет себя неестественно, не так, кем этот человек на самом деле является. То есть он скрывает свое истинное я. Ему приходится на людях, многим, возможно, приходится улыбаться, многим вести себя неестественно, не так, как человек привык, не так, как человек хочет это делать, потому что, скорее всего, боится какого-то падения, боится, может быть, какого-то порицания, может быть, боится то, что если он откроет душу, то, что он будет себя проявлять так, как ему хочется, это может ему как-то навредить. Итак, давайте смотреть, что в дороге, то есть что в принципе еще на отдалении, какое событие. И здесь, скорее всего, в отдалении у вас будет какой-то новый период, где понадобится все ваше спокойствие, где понадобится весь ваш разум и все то, чтобы принять какое-то мудрое для вас решение касаемо, возможно, ваших сбережений, касаемо, возможно, ваших денег, вашего имущества, может быть, работы, может быть, заработка или состояния в целом. То есть, скорее всего, у вас начнется какой-то период, где нужно будет позаботиться о себе, потому что, возможно, будут какие-то проблемы, будут какие-то нападки, и вам действительно нужно будет с этим справиться. Хорошо, что на пороге у вас? Здесь вы, скорее всего, тоже столкнетесь с какой-то проблемой, где будет необходимо вам или вы должны будете позаботиться. То есть начнутся какие-то проблемы, в каком-то тупиковой ситуации вы окажетесь, где придется полагаться только на себя. Давайте глянем, с чем это будет связано. Да, это, скорее всего, проблемы, может быть, с родственниками,
Потому что здесь нужно будет доверять своей интуиции, своему я, чтобы как бы вырулить ситуацию, найти тот шанс, тот единственный шанс, чтобы помочь себе и близким. И, скорее всего, это будет касаться женщины и вашей семьи, да, вашего рода, вашей женщине. Столкнетесь с чем-то, с какой-то такой проблемой, где нужно будет, ну, показать себя, принять себя и взять всю ответственность на себя. Хорошо. Что через час? То есть уже вот-вот. А вы стоите перед выбором каким-то, в каком-то лабиринте блуждаете. То есть на данном этапе, скорее всего, что-то происходит в вашей семье. И очень серьезное происходит, потому что здесь вы не можете найти какого-то ответа на свои вопросы или выхода из какой-то тупиковой ситуации. Вы стоите на развилке, на выборе каком-то. То есть пытаетесь разрулить какую-то ситуацию, пытаетесь как-то понять, что происходит. Ну, хорошо, давайте глянем, с чем это связано, тупик вот этот. С чем? В принципе, то есть здесь карта говорит о том, что вас предали. Вас предали и давно это уже происходит, и уже это как бы хроническое, и вы в конце концов понимаете, что все, что до этого было, оно уже отжило. Вы хотите каких-то перемен, вы хотите какой-то трансформации в ваших отношениях, но пока не понимаете, как быть и что вам делать. То есть на выборе. Понимаете? И что сейчас происходит в вашей ситуации? А сейчас, скорее всего, вскрывается какой-то обман. То есть на данном этапе у вас происходит, что вы вскрыли какую-то ложь. Вы узнали что-то, что давно от вас скрывалось, что было запретно, что кто-то пытался вас, знаете, как все время обманывать, все время вокруг да около, чтобы вы не узнали, что это за запретный плод. Ну, вы узнали, что возле вас есть человек, который, в принципе, выдает себя не за того, кем на самом деле является, что у него гнилая суть, то есть человек гнилой изнутри. И человек, в принципе, с одной стороны, боялся вам открыться, что он с вами нечестно поступает, что он с вами все время как-то нехорошо поступал, подло по отношению к вам, была сплошная ложь, и вы на данном этапе уже узнали про это, поэтому вы ищете путь, вы становитесь на принятие какого-то решения, как вам быть дальше, как вам быть с вашей семьей, с вашими близкими. Может быть, будет стоять вопрос в дальнейшем о том, как вам быть с вашим благосостоянием, с вашими деньгами. Возможно, здесь станет вопрос о разделе какого-то имущества, о каких-то судебных. И здесь это все, скажем так, вы должны будете всю сгрести себя, вы должны будете как-то все себя восстановить и понять, куда вам идти дальше, как вам быть и как двигаться, и с чем вы останетесь
окончательном этапе. В принципе, все должно сложиться у вас неплохо. Вы действительно найдете правильное решение, обдуманно, мудро это все сделаете, и у вас, в принципе, все должно складываться очень хорошо, поскольку окончательная карта, карта дна, то есть последняя карта подсказки, цветы, у вас все будет хорошо. Благодарю всех за внимание, благодарю всех, кто был на моем раскладе. До скорых встреч, до свидания.